Вітаю вас, шановні запорожці на телеканалі «Алекс» програма «Вні політики». На жаль, не всі події в нашому житті викликають у нас гарні емоції. Інколи відбуваються дії, про які навіть і соромно згадати. Сьогодні ми в нашій студії з експертами, підполковником міліції. Начальником відділу дільничих інспекторів міліції ГУМВС України в Запорізькій області Анатолієм Ткаченка і директором Запорізького обласного центру соціально-психологічної допомоги Іриною Куратченко будемо говорити про таку складну і багатогранну проблему, яка носить назву насилля в сім'ї. І наші журналісти, журналісти телеканалу «Алікс» підготували нам сюжет. Прошу переглянути. Б'є, значить, любить, говорить народна мудрість. Б'є, значить, у вашій сім'ї відбувається насильство. Один голос твердять психологи, юристи і спеціалісти, які займаються проблемою домашнього насильства. Розвиток людства завжди був пов'язаний з пануванням культу сили, адже на початку історії у боротьбі за своє існування виживав найсильніший. У патріархальному суспільстві домінуючою була постать чоловіка, який був зобов'язаний забезпечувати сім'ю всім необхідним для життя, а також захищати її від будь-якої зовнішньої небезпеки. При цьому жінки і діти були без. Правними і повністю підпорядкованими голові сім'ї. Проте у різні часи ставлення до жінки було неоднозначним. Все залежало від культурних традицій, епохи релігії. З одного боку культ матері, пошана і любов, з іншого принизливе та залежне становище. У давній Греції існувала така думка, що той народ, у якому жінка-рабиня, ніколи не буде вільний, бо рабиня може виховати тільки раба. У той же час відомий філософ Сократ стверджував, три речі можна вважати щастям: те, що ти людина, а не дикатварина, що ти грек, а не варвар. Що ти чоловік, а не жінка. Суворе ставлення до жінок було в мусульманській релігії, не надавало рівності між чоловіком та жінкою християнство. Вражають традиції, що існували й подекуди досі, існують у Індії. Там вважають, що бути жінкою це розплата за гріхи минулого життя. За віруваннями, вона несе у собі творчу енергію, дає своєму чоловікові сили, тому і здоров'я, і успіх його залежать саме від дружини. Якщо ж чоловік помирає, для це означає бути похованою заживо і не тільки у переносному значенні. Протягом століть існувала. Обряд саці, відповідно до якого, вдова підлягала спаленню разом з її покійним чоловіком на спеціально спорудженому багатті. Не завжди обряд був чинений на добровільних засадах. Цієї традиції продовжувало дотримуватись аж до початку 19 століття. Протягом тривалого часу проблеми насильства в сім'ї не приділяли належної уваги. Зокрема, у радянському союзі ця тема була закритою, адже радянська сім'я Апріорі найбільш передова і найкраща у світі. Виключалось навіть найменше припущення, що в ній можливі якісь негара. Сьогодні проблему сімейного насильства вже охрестили однією з найбільш суспільних хвороб 21-го століття. Статистика вражає, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, насильство у сім'ї торкнулося кожної шостої жінки світу. Щорічно в Україні реєструється понад 100 тисяч звернень від жінок, проте, за оцінками експертів, реальна цифра більше як мінімум у чотири рази. Від своїх деспотичних чоловіків страждають не лише звичайні жінки, а й зірки шоу-бізнесу. Відомі в усьому світі Мадонна і Ріана, російські Півачки жасмін і Валерія, акторка Холлі Беррі. знаменитості знайшли сили заявити усьому світові про свої страждання, показали своїм прикладом. Мовчати це не вихід, можна перемогти жорстокість і мати щасливе особисте життя. Відповідальність за сімейне насильство в різних країнах трактується неоднаково за даними ООН, у 79 країнах світу. Закони щодо протидії насильству в сім'ї або відсутні, або про них нічого не відомо населенню. Згвалтування в шлюбі визнається злочином лише в 51 країні світу. И лише в трьох – Бангладеш, Швеція і США – насильство по відношенню до жінок виділяється в окрему категорію злочинів. Португалії фізичне чи психологічне жорстоке ставлення до подружжя тягне за собою тюремне ув'язнення від одного до п'яти років. На території Німеччини діють більше 360 центрів соціальної допомоги жінкам, які зазнали насильства так званих жіночих будинків, сотні консультаційних пунктів, цілодобова психологічна допомога. Людина, що вчинила насильство у своїй родині, може отримати заборону наближатися на певну відстань до постраждалих. При цьому порушник зобов'язаний продовжувати сплачувати рахунки за отримання житла, забезпечувати сім'ю матеріально. Відомо, що прояви насильства і жорстокості не лише руйнують гармонію і злагоду в самій родині, а й виступають однією з передумов злочинності в суспільстві. Проте найбільш жахливим в цій ситуації є страждання дітей. Обоє, крики, сварки, які спостерігаються вдома з раннього дитинства, стають для них нормою життя. І у майбутньому, як у замкненому коліці, діти повторюють сімейний сценарій своїх батьків, переносять негативний досвід у власну родину, виступаючи у ролі жертви, чи ката. Говорять, що кожна людина сама коваль свого щастя. Проте більш вправним ковалем, мабуть, буде той, хто змалечку бачив це щастя. Родинне тепло, любов і повагу. Тож бережіть своїх близьких і свій родинний вогник. Шановні експерти, я дивився матеріали, які розміщені і в пресі, і які мають місце в інтернеті. І подивився, є така цікава стаття, яка розміщена в російській газеті, і вона носить назву Я Бог, я цар, я муж. Угу. Тобто якраз іде і психологічна характеристика тієї особи, яка вчиняє насильство. І якраз в цій статті сказано, що сьогодні на теренах, і це наводиться як приклад на теренах. Колишньої СНГ а особливо в Україні зменшується от якраз ця про це процентне співвідношення насильства, яке вчиняється якраз в сім'ї. Чи це насправді так? Чи у вас є інші цифри з цього приводу? Ну я бы так не сказал, что у нас сегодня на территории нашей области уменьшается э, сообщение о насилии в семье, либо совершается насилие в семье. Нет, у нас на сегодняшний день состоит на учете более 1800 человек, которые совершают насилие в семье. Это более 1600 человек мужчин и более 170 человек женщин. Вот. В принципе, если сравнивать тенденции прошлого года, позапрошлого, то у нас практически, наверное, остается на уровне. Может, где-то даже люди уже пошли больше обращаться, меньше перестали бояться. Наверное, уже увеличилось да, обращение. Очень сложно вообще почитать, очень сложно быть со статистикой в этом вопросе, потому что, я объясню с какой точки зрения, потому что сложно идентифицировать насилие как таковое тем, кто от него страдает. Зачастую и большинство воспринимают домашнее насилие это только как э, физическое насилие. И, э, но мы знаем, что наш закон, закон Украины о противодействии домашнему насилию, он выделяет четыре вида домашнего насилия. Туда входит действительно физическое насилие, психологическое или эмоциональное, еще насилие об этом говорят. И сюда входят такие вещи. Это может быть оскорбление, унижение, порча каких-то личных вещей, но все то, что может причинить боль и страдания человеку туда в наш закон входит также такой тип насилия, как экономическое насилие. Это связано с ситуацией, когда, допустим, женщина, зачастую женщина зависима экономически от мужчины, и мужчина использует финансовые рычаги для того, чтобы ее контролировать и управлять ей. И есть еще такой пункт, как очень сложно вообще, опять же, он как-то не всплывает в контексте домашнего насилия, как сексуальное насилие. Да? Потому что, вы знаете, несколько лет назад мы делали исследование такое по поводу Распространения этого явления домашнего насилия и задавали вопрос вообще ну, по поводу сексуального насилия. Так вот, студенты в большинстве своем отвечали, что ну в семье сексуальное насилие не может быть, потому что это, ну, как бы муж и жена. Человек дружина, но ну, да, для того ее дружина. Да, все, вот, ну, вот, то есть, здесь разом. вообще, и э, поэтому я вам хочу сказать, что очень сложно понять, потому что вот эти все виды насилия сложно идентифицировать самому пострада, саму самой пострадавшей или самому пострадавшему. И поэтому, наверное, э, мы не знаем обо всех обращениях, мы знаем только те, которые у нас официально э, обратились в органы э, внутренних дел, в милицию обратились, и э, женщины или мужчины На ілі радіти, написали заяв, тобто відповідна статистика. Вона ще й має латентну сторону Конечно, та да. сторона, яка невідома і немає у нас заяв, як тоді протидіяти цьому явищу. Ну, в принципе, я хочу добавить, что это, как правило, у нас все равно это э, физическое насилие, э, потому что обращаются только тогда, когда причиняют телесные повреждения э, жертве, да, ну, либо уже серьезные угрозы. Вот. Ну, а как... лишь тут, же, э, где эта грань, когда это есть насилие в семье, и когда это уже происходит, правда, злочин? Да. Ну, вначале пока правонарушение, не злочин. Злочин уже квалифицируется тогда, когда... Действительно, человеку причины телесные повреждения, когда э, жертва звертається и за медичною допомогою, и проходить медичне свидетельство і написано обратилось в міліцію соответствующим заявлением, тоді, конечно, это тобто може бути говоримо про насилля ще до цієї межі навіть. Тобто, насилля воно починається не з того, коли відбувається вже побиття там, чи зґвалтування, а починається, коли людина одна тиснена на иншу, и мужчинам не дозволяя а, свои права Совершенно верно. Я просто хочу сказать, что очень часто вот к нам обращается Центр социально-психологической помощи. Он оказывает помощь людям пострадавшим, в том числе и домашнего насилия. Да, когда обращаются женщины, то и рассказывают свою историю, и мы принимаем у них устное заявление, составляем акт по этому поводу. И а, когда мы беседуем с женщинами, и выясняется, что на самом деле и это так, а, этому физическому насилию очень часто предшествовало психологическое насилие. И здесь нужно вспомнить э, цикл насилия, который существует, и э, из, из понимания этого цикла вытекает специфика всей этой проблемы. Цикл в чем заключается? То есть есть вот взрыв, да, вот и есть такая ситуация, которая как-то... Uh, ну там, я не знаю, там конфликт, конфликт вот еще сильный, да, да, выбух вот на Украинском мове по-другому не скажешь, выбух, да, вот этих всплеск этих эмоций, что после этого наступает, согласно вот этому циклу? наступает спад, то есть так называемая особа, которая совершает и имеет агрессивное поведение, она получила то, что она хотела. А, собственно говоря, что хочет получить этот человек? Он хочет получить контроль и власть. Вот он получил, реализовал. И дальше идет на о, спад его эмоции и больше наступает период, который называется в этом цикле примирение, примирение и даже в некоторых источниках это называют медовым месяцем. То есть он извиняется, он говорит, больше такого не будет, я брошу пить, если он пьет, дарит цветы, подарки, и он становится, ну, шелковый. И женщина думает, ну вот же, вот он настоящий, а то, что произошло, ну, неприятности на работе, ну, какая-то там, может быть, проблема, там что-то, да, вот он, вот он. И этот цикл может затянуться на очень долгий период. И, опять же, как, какая-либо там стрессовая ситуация, еще какая-то проблема снова обостряет желание у мужчины получить контроль и власть, Самый близкий объект находится рядом здесь и снова и все по новой новый круг напряжение растет на растет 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 и потом какая-то мелочь совершенно э, незначимая совершенно абсолютная они там Вы стоят нас катализатором для нового выбуху Очень редко бывает, когда после первого случая женщина может принимать кардинальное решение. То есть ей нужно очень много таких циклов пройти, а времени это могут быть несколько лет. В 2001 году прийнятий цей закон, в 2002 ви угу. він введений в дію і він же діє. Чи він якимось чином вплинув на покращення ситуації, чи він тільки оголив ті проблеми, які були є і будуть суспільні. Вот ви знаєте, я хочу даже обратить внимание то, что Этот закон введен впервые на Украине и из всех государств постсоветского пространства, постсоветское государств, только у нас, он самый первый введен, это очень большой шаг. И после того, как этот закон ввели, мы увидели все те проблемы, которые они действительно есть. Мы начали за этим заниматься более серьезней. Если раньше, ну, например, в административном кодексе была статья 173, мелкое хулиганство, то есть мы привлекали насильника за мелкое хулиганство. А какое мелкое хулиганство может быть в квартире? Это не общественное место, да? То есть Противоречие ничего. то <coughs> Да, конечно. <coughs> И мы привлекали его за мелкое хулиганство, мы не знали ничего. Жертва обратилась, <coughs> мы привлекли насильника за мелкое хулиганство. Ну, в целом можно было а сказать, что, что тут есть дребное хулиганство, потому либо что еще же кричать. Да, да либо да. штраф, либо Админ арест до 15 суток. А вот когда уже ввели в административный кодекс конкретную статью за насилие в семье, мы уже узнали все, конечно, эти стороны. Начали изучать. Вот даже вот, пример мы с Ириной ездили и в Америку по этому вопросу. Я в Европу ездил, изучал этот метод. И хочу сказать тогда, когда это в нашем министерстве МВД разрабатывался наш ведомственный приказ, совместный, кстати, приказ. Вот. Мы перенимали опыт, и на основании этого как бы э... Зділали всі виводи вот вот і создали якісь. Зараз распорядки. в Кодекс України про адміністративні правопорушення, про які ви вже казали, введена нова стаття. Ну, вона вже не нова, да. тому що вона вже більше п'яти років є 173 з позначкою 2. І вона знову ж таки таки ввійшла, якраз в главу там, де є і. Якраз у нас і порушення громадського порядку. Там є і дрібне хуліганство, і інші дії. Тобто, все одно вона прирівнюється до цих порушень громадського порядку. Наразі це правильно чи потрібно, щоб вона містилася приміром, чи в тому ж сімейному кодексі, чи в іншому законодавчому акті, який би регулював ці відносини ну, сімейний кодекс. Давайте так: сімейний кодекс не предусматлює. Определенные наказания, которые может предусмотреть административный кодекс. Тот же административный арест, да, или угу. что-то еще. Это первое. Второе: ну насилие в семье может же не только дома проявляться, оно может и в общественном месте, и в ресторанах, и где только семьи не отдыхают. Вот, это же были есть... порушение громадского порядка. Но плюс есть. еще насилие в семье, если он супругу, Конечно. например, да. Що небудь сделає ну а яким чином, от навіть в громадському місії як реагувати тоді людям, які зараз відпочивають поруч такою сім'єю? Ну это людям уже самим судити, наверное, як им реагувати. Багато виводи сделають свої. Ну, тут а тут э, правоохранительные органы. Вы очень интересно задали вопрос, который мы э, обсуждали, когда были в зарубежной командировке. Э, там есть ответственность. Причем, по-моему, как нам говорили, это уголовная ответственность за неинформирование. Да, э, да, а там все уголовная ответственность. То есть есть ответственность за то, что если я наблюдаю ситуацию насилия домашнего или по отношению к ребенку, и если я не ставлю в известность правоохранительные органы об этом, то я несу ответственность за то, что я бы... На сегодняшний день мы все-таки живем по принципу «моя хата с краю». И действительно, может быть, еще многие так думают, что это семейные разборки, это дело такое вот семейное. Там. Опять же, у нас существует очень много стереотипов, которые нам мешают. Милые бронятся, только тешатся, бьет, значит, любит и так далее. Важно, ну, как бы, свою выработать позицию по этому поводу. Там, там, пройду я мимо там, больного животного, там, избивающего мужчину, женщины и так далее. Ну, але знову ж таки постійно звертатися до органів, постійно, наприклад, свою сім'ю приводити міліцію. Чи це вирішить проблему, чи це вирішить питання, чи навпаки не стане, після цього ще гірше дитину заберуть, там в інший навчальний заклад, сім'я розіб'ється або ще й мужа запроторять в тюрму. Що робити в такій? E, Значить, я вам хочу привести кілька примірів. Ну, вначале я хочу доповнити, що зараз, от за общественне місце, буквально два слова. що mm -hmm. зараз, нового законодательства Уголовно-процессуального кодекса Украины, мы проводим проверку по, не иначе, как по заявлению потерпевшего. То есть, даже если те граждане, которые со стороны наблюдают, вызывают милицию. Естественно, милиция обязана приехать, принять, принять какие-то меры, да, все, но проводить проверку не иначе, как по заявлению потерпевших. Что касается того вопроса, почему очень много раз может жертва обращаться в милицию и какой-то эффект дает, я просто приведу пример. С введением в административный кодекс вот этой вот именно статьи 173 со значком 2 санкция статьи предусматривала штраф. Угу. Но вот давайте разберем такой случай. Я вызываю милицию, я жертва, я вызываю милицию. Приезжает следственная оперативная группа. Пожалуйста, напишите заявление. Жертва просит, заберите его. Напишите заявление. Все, жертва написала заявление. Его забирают. Но его отпускают, потому что не предусматривает санкция какой-то административный арест. Это первое. Второе. Жертва спрашивает, что ему будет. Естественно, мы должны сказать правду. Ему будет штраф. Она говорит, не. Как это? Вот Во это штраф для моей семьи. Штраф это по моему карману. Я его еще буду платить. И эффекта никакого не будет. И из-за этого, вы знаете, очень многие стали те жертвы потенциальные, где были вот насилие в семье, стали меньше обращаться. Дальше. Только, значит, ввели дополнение в 173-ю со значком 2, изменение вернее, о том, что еще предусматривает санкция такая, как административный арест до 15 суток, да? То есть уже как бы жертве легче, она вызывает милицию, милиция приезжает, его могут забрать и осудить в суде, Суд может принять решение не только штраф, но и до 15 суток административного ареста. То есть уже отдыхает. И, как бы, и человек, семья бы него не час да, Но только это ввели, сразу в 2011 году вышло разъяснение Конституционного суда Украины, где разъяснило, что по 173 со значком 2 статьи запрещено содержать... Более чем три часа в милиции человека, насильника. То есть административный арест будет происходить Автоб... в доме? Да. То есть получается, ситуация такая. Выехала следственная оперативная группа, опять же, забрали его в милицию, три часа подержали, больше не имеют права держать. Три часа подержали, и опять он уходит домой что происходит? Опять насилие в семье происходит. И еще жене в два раза больше, там или супруги, или гражданской супруги, да, в два раза больше э, до воспитания. Какой выход? У нас колы, на сегодняшний день есть у нас центр социально-психологической помощи. Опять же, это не совсем верная ситуация, потому что во многих, во опыт многих зарубежных все-таки мужчину изолируют, да, а да. у нас как-то женщина собирает быстренько вещи, и мы ее можем принять в центре социально-психологической помощи и принять ее не просто она на три на часа она а достаточно продолжительное время для того чтобы она могла подумать для того чтобы собраться с мыслями принять какое-то решение ей помогают психологи социальные педагоги юристы она но для этого опять же нужно знать что такая помощь есть государственная Это ей дают возможность выйти из того стана совершенно выйти из стану жертвы да. и научайте и каким чином и да. с этим совершенно верно ну вот совсем недавно у нас сейчас есть женщина которая в течение месяца уходила приходила вот, вот, ее просто болтало туда из стороны в сторону, уходит, возвращается, он ее закрывает, не пускает на работу, все, она вырывается, потом снова попадает к нам в центр, и вот сейчас она снова ушла. То есть вот эти движения. Что в этот сейчас ведутся с детьми? А, с ребенок а, с мамой находится у нас. А, Я навчается? ней научаюсь, а ходит детяческого, че он находится в этом центре? Да, мы, в общем-то, э, знаете, к этой же ситуации подходим комплексно. Это не только работают, у нас очень много определено организации, структуры, учреждения, которые занимаются этим вопросом. И сейчас готовятся изменения в закон Украины, туда будут вводиться органы образования и здравоохранения. На сегодняшний день входят органы внутренних дел, центр социальных служб, службы по делам детей входят. То есть они все комплексно решают проблему. То есть чтобы вы понимали, схема такая куда бы ни обратилась То есть от сегодня она может не только обращаться в милицию, то есть она может обратиться в любое учреждение государственное, по сути. Да? То есть она может пойти в администрацию, она может прийти к нам в центр, она может прийти в службу по делам детей, рассказать свою ситуацию. И тот, кто ее принимает в заявление, он параллельно во все инстанции пишет письма и описывает, вот такая ситуация, вот произошло домашнее насилие. Милиция получает это уведомление, да, и все эти структуры организуются совместно и выходят все Семью, и они этот случай исследуют. То есть это сила комиссии, пройти всю семью и так далее. Да. А чего-то у эти семья спрямилась. Не, Не всегда. Знаю. Я вот еще по первому хотела, если можно, добавить вопрос. Все-таки почему, почему нужно писать заявление? Потому что все в том же законе у нас в 2009 году были внесены изменения. И мы уже реализуем, я тоже имею к этому отношение, коррекционным программам по работе с особами, которые совершают насилие в семье. Так вот, если женщина пишет в течение года дважды заявление, вот в течение э, временных этих рамок, то мужчину обя... он обязан пройти коррекционную программу. То есть это его уже, и это контролирует милиция его прохождение. То есть он уже не просто в свободном плавании, решайте сами. А если ты уж не можешь сам разобраться, да, то иди и пусть тебя научат специалисты. Який механизм дии женщины, а вот человека, який в таком установке опыты? Если к нам пришел сигнал, о том, что в той или і сім'ї совершається насильство в сім'ї, ми уже обязаны сообщить об этом письменно в органи власти і ставим на учени і хоче жертва, не хочет, но ми все равно об этом в органи власти. А органи власти уже, конечно же, принимают там Вот, От інакше сформулирую питання, да ми караємо за ці дії, чи ми надаємо допомогу все ж таки таким сім'ям і так, і так. И так и так, потому что, ну, я сейчас скажу со своей позиции, как специалиста, как человека, который знает эту проблему с двух сторон, да, то есть я и общаюсь и с женщинами, которые пострадали от домашнего насилия, и работаю с этими с людьми, которые совершают домашнее насилие. Я считаю, что ответственность здесь э, обоюдная, и не бывает так, что кто-то прав, кто-то неправ, и, э, то есть, это ответственность двоих. Но э, я думаю, что насилие, оно ни, ничем не может быть оправдано, потому что силы неравные. В любой но в любой ситуации мужчина будет оставаться мужчиной, и есть цивилизованные способы разрешить конфликт. Можно, у нас еще нет института медиаторства, вы знаете, многие регулируют конфликты, да. но вы правы, есть сегодня психологи, есть социальные службы, то есть можно если есть желание, всегда ее ситуацию можно исправить. Но у нас, как правило, такие люди говорят, что я сам знаю, сам разберусь, мне никакая помощь Доводите не нужна. Доводится ситуация да. до абсурда, а потом уже вступать в правоохранение. Я думаю, что если совершено э, вот такое насилие, особенно физическое, то это должно быть наказуемо. Но отдавать людям шанс, безусловно, надо, потому что я думаю, что они сами, как правило, изучая их историю, понимают, что они сами были в своей собственной семье, методы воспитания к ним применялись не очень, знаете, пряничные такие. Поэтому э, ну, для того, чтобы это понять, нужно время и желание, конечно. Дякую, дякую. Шановні телеглядачі. Я хочу нагадати, що з нами у студії сьогодні працювали експерти, підполковник міліції, заступник начальника управління, начальник відділу дільничних інспекторів міліції ГУНВС України в Запорізькій області Анатолій Ткаченка і директор Запорізького обласного центру соціально-психологічної допомоги Ірина Куратченко. Я щиро дякую вам і хочу сказати, що. Все знаходиться в наших руках, тільки ми можемо вирішити, яким чином нам треба будувати відносини сім'ї. Тільки ми можемо зробити свою сім'ю справді такою, до якої ми прагнемо, яку ми хочемо, тільки ми зможемо виростити з наших дітей, справжніх громадян нашої країни. Дякую за увагу. До побачення.